Партнер программы Hamamatsu Motors. Центр профессионального ремонта и обслуживания японских и корейских автомобилей. Ремонт ДВС. Я не люблю лето за то, что очень жарко, и за то, что аллергия на пыльцу, на разные цветы. Слишком жарко иногда бывает. Душно дома, вот, на улице, несмотря на то, что хорошая погода, там, яркая, солнечная и так далее. Это все, наверное, индивидуально. Каждый любит свою погоду, как бы свой сезон. Ну, за комаров только если. А как с ними бороться? Да никак не бороться, не обращать внимания, да и все. Мне как-то спокойно, когда у детей волдыри неохота. Ну, из-за жары, за жару. Как спасаться от жары? Прятаться в тени, либо гонять на велосипеде. Ну, если любишь зиму, то, наверное, не любишь лето. Я люблю лето. Ну, не люблю, может быть, за то, что постоянно везде раскопано все, перекопано, закрыто, строится. Ну, понятно, для чего это делается. Экзамены. Вот у меня ЕГЭ, я в стрессе. Ну, за жару, потому что я невыносимо плохо ее переношу, я лежу и умираю. Потому что душно и слишком жарко для меня. Я каждый год смотрю стоимость кондиционеров и начинаю плакать. Потому что слишком дорого, и мой бюджет такие суммы не вывозит. Жара прикольная. Все хорошо, только горячая вода, отсутствие ее, и комары. За комары да мошки, потому что неудобства создают, кусают. Ну, перепады, вот наше уральское лето, перепады постоянно. То холодно, то жарко. Как бы не совсем удобно. Ну, я люблю лето. За что? Вы любите лето? Почему люблю? Потому что купаться можно, отдыхать. А какие есть причины не любить лето? Ну, когда вот такая погода, только из-за этого, когда дождь, ветер.